Здравствуйте, дорогие зрители! Продолжаем нашу рубрику «Вопрос-ответ». И сегодня мы с вами поговорим о вечернем и ночном сухом кашле. Вопрос от читательницы, которая описывает ситуацию следующим образом. Женщина на фоне программы реабилитации ЖКТ заболела. Просто простуда с кашлем. Добавили оливу, бресис. Бресис содержит хрен, напоминаю. Все хорошо. Но периодически кашель возобновляется, сухой, преимущественно приступами вечером и ночью. При этом состояние нормальное, не считая периодического ощущения кома в груди. Обращаем внимание, ком в груди. По результатам рентгена остаточные проявления бронхита, а другой врач сказал, что это грудной остеохондроз. Женщина продолжает принимать свою программу, и плюс перец, чеснок, петрушка, перец, чеснок, петрушка. Обращаю внимание, друзья, на состав. И восьмерку, а восьмерка Эйд тоже содержит перец. Обращаем на это внимание. И вопрос, что мы можем порекомендовать? Ну, в данной ситуации какие могут быть варианты? Да? Давайте сначала разберем самые явные. Ну, первое, действительно остаточное явление трахеита или бронхита. То есть, когда человек днем занят своими делами, да, и вечером наконец-таки от них отошел, то тут организм начинает себя проявлять. Да, возможно, что хозяин услышит его жалобы. То есть часто бывает, например, когда нам снится, что у нас болит зуб, и через несколько дней он действительно начинает болеть, и днем тоже. То есть вечером и ночью, да, наш организм посылает сигналы, которые днем могут быть не услышаны. Да? Ну, это так работает наше сознание, подсознание. И что мы здесь тогда берем для женщины, да, если это действительно остаточные явления? Да, конечно, и Буплерум плюс, и Бресис, и магний обязательно, потому что спастический кашель всегда добавляйте к кальций, магний, хелат, всегда добавляйте магний, потому что магний помогает снимать спазмы. Хлорофилл, протеаза плюс, на рынке Евросоюза это еще корень солодки. И далее по списку у нас достаточно много продукции, которая показана при кашле. Наружно также не забывайте, пожалуйста, об этих средствах. Это лосьон Тайфу с камфорой, зимолюбкой, алоэ и так далее. Наш самый знаменитый лосьон. Очень полезно растирать грудину, то есть ниже вот косточек, да, ключицы, головки ключицы, ниже вот здесь. Вот, да, к сердцу не спускаемся, вот эта вот область. И между лопатками очень хорошо. Или горчичники, да, то есть можно чередовать через бальзам с маслом чайного дерева. Relaxing Tea Oil. Он сейчас на пересертификации, но весной нам его вновь обещают. То есть как делать горчичники? Растираете спину, да, до исчезновения крупинок. Крупинки это пчелиный воск. И далее накладываете горчичники. Если это пакеты, горчичник-пакет, то прямо на кожу. Если это старого образца горчичники, то через бумажную салфеточку. Очень хорошо работает бальзам с маслом чайного дерева. То есть здесь еще и масло конопли, и грушанка и так далее. Очень хороший состав. Далее, это первый момент. Второй момент, второй вариант. Да? То есть мы с вами опомним о том, что у женщины ощущение кома в глотке. Да? О чем это может говорить? Это может говорить о вегетативной дисфункции. А вегетативная дисфункция, в свою очередь, может провоцировать рефлюксную болезнь. То есть многие из вас слышали такое выражение, как ГЭРБ, да, гастроэзофагеальный рефлюкс. То есть когда у человека идет заброс желудочного содержимого в пищевод, а желудочное содержимое всегда кислое. И, естественно, когда это забрасывается в пищевод, то это печет, да, у человека изжога. Что мы в данном случае делаем? Мы с вами как раз-таки убираем вот эти вот острые наши комплексы. То есть то, что содержит перец, и то, что содержит хрен, и то, что содержит каенский перец, да, и чеснок. Каенский перец, хрен и чеснок. То есть все это мы с вами убираем. Почему? Потому что при рефлюксе, вот представьте себе, что капсулка у нас упала в желудок, капсула очень быстро растворяется, и вот этот перец, да, он поднимается у нас в пищевод. Конечно, это будет пекучая боль, да. И, к сожалению, вот часто, ну не к сожалению, а просто ситуация, когда рефлюксная болезнь, она бессимптомная, то есть без изжоги.
но может проявляться приступами кашля. То есть это называется внепищеводные проявления гастроэзофагиальной болезни. Это может быть трахеит, это может быть бронхит, это может быть хронический гайморит, да, и даже может быть пневмония, именно из-за того, что есть рефлюксная болезнь. Пожалуйста, обращайте на это внимание, особенно те, кто долго не может вылечить свой трахеит и свой гайморит. Поэтому прежде чем, друзья, рекомендовать людям вот такие вот комплексы с перцем, с хреном, с чесноком, мы должны интересоваться, да, нет ли у человека изжоги. Потому что если это человек старше 50 лет, к примеру, то это 100% не повышенная кислотность. Это именно рефлюксная болезнь. А если еще и двойной рефлюкс, то есть из 12-перстной в желудок, а потом все вместе в пищевод, то это содержимое содержит еще и желчь. А желчь — это горечь и плюс дополнительное такое ощущение, что все печет, да? То есть печет еще больше. Поэтому мы с вами всегда должны спрашивать, мы всегда должны с людьми разговаривать. Как работать с рефлюксом, я вам даю ссылочку на конечной заставке, вы там все почитаете. И первая наша такая просьба к человеку, совет к человеку: ужинать не позднее, чем за 4-5 часов до сна, и не спать на правом боку, то есть надо спать на левом боку. Огромное спасибо зрительнице, которая в первой версии записи этого видео заметила мою оговорку. Кстати, друзья, я должна вам сказать, что человек, когда он путает левую и правую сторону, то это, ну, как цвет глаз, наверное, да. В гомеопатии есть даже такой признак в описании конституции, то есть у каждого гомеопатического препарата есть своя конституция. И вот у одного из них, я помню, что когда мне знакомый гомеопат подбирал продукцию, да, препараты гомеопатические, она говорит: слушай, тебе это подходит, почитай, может быть, ты что-то заметишь, то, что я не знаю тебе. И в описании одного из них читаю: путает левую и правую сторону. Так что, друзья, если в вашем окружении есть такие же люди, как я, да, то просто, ну, имейте в виду, что эта конституция не со злого умысла. Итак, при рефлюксе мы всегда спим на левом боку, там, где сердце, да, вот на этом боку. А почему? Потому что это связано с особенностями морфологического строения желудка, да, и его расположения. Так, идем дальше. Значит, что мы еще должны иметь в виду при ночном кашле? Да, если встречаются в вашем окружении такие люди, ночной и вечерний кашель. Обращаем внимание на влажность воздуха, особенно в отопительный период. Часто это сухой воздух, который провоцирует кашель. Особенно если человек спит на спине, он храпит, спит с открытым ртом, высыхают слизистые, да, дыхательных путей, и это вызывает кашель. Поэтому перед сном пьем, если человек ночью проснулся по нужде, тоже выпить водички и следим за влажностью воздуха. Второй вариант – это прием гипотензивных препаратов из категории ингибиторов АПФ, то есть ангиотензин превращающего фермента. Например, престариум, да? То есть прием этого препарата также может вызывать вечерний, ночной сухой кашель. То есть при большом желании можно, конечно, избавиться от приема этих препаратов или значительно уменьшить дозировку. Для этого нужно большое желание и года 2-3, конечно, усердных таких, да, действий. Далее. Длительный прием таблеток и даже мази из категории нестероидных противовоспалительных средств. То есть, смотрите, ситуация, люди уже знают, что тот же самый диклофенак и же с ним, да, нельзя принимать более 14 дней. Почему? Потому что всегда идет угроза возникновения гастрита, в лучшем случае язвенной болезни, в худшем случае, да. Но люди почему-то думают, что мази можно принимать, вернее, использовать очень длительное время. На самом деле, если вы прочитаете инструкцию к мази диклофенак, то вы прочитаете, что более 14 дней его нельзя применять. Да, этот гель, эту мазь.
И в числе побочного такого проявления может быть также кашель. Обращайте, пожалуйста, на это внимание, проанализируйте свои действия. Ну и далее. С точки зрения восточной медицины, смотрите, существует взаимодействие между легкими и восточными почками. Восточные почки – это почки плюс надпочечники. То есть задача легких – получить дыхательную чи, да, это главная энергия. Если мы не дышим, мы не живем с вами. Далее энергия спускается вниз, и почки должны ее принять, энергию. И они, кстати, заряжаются таким образом энергией. И это очень важно, потому что почки – хранительницы жизни. И именно на этом взаимодействии основана китайская гимнастика цигун. Так вот, если почки у человека ослаблены, то почки не могут, они не в состоянии принять эту дыхательную чи. И формируется ситуация, когда у нас внизу тела недостаток энергии, а в верхней части тела избыток энергии. И это может проявляться как раз-таки вечерним и ночным кашлем, который проявляется, вернее, появляется при изменении положения тела из положения стоя в положение лежа. Это так называемый ортостатический кашель. То есть пока человек в вертикальном положении или он сидит, все хорошо. Как только он лег, он начинает кашлять. И в запущенных случаях люди вынуждены спать не только на высокой подушке, да, но и практически полусидя. И в данной ситуации что мы с вами должны делать? Мы должны работать с восточными почками. И особенно вот сейчас, друзья, когда практически, наверное, все находятся в состоянии хронического стресса, идет истощение надпочечников, почек. И это тем более важная проблема. Поэтому, пожалуйста, такие наши комплексы, как Буплерум плюс, Кардицепс, Шаркрея формула, пчелиная пыльца вам в помощь. И если уже речь заходит об истощении надпочечников, то, пожалуйста, смотрите видео. Даю ссылочку на видео в конечной заставке. Вот таким вот образом. То есть, друзья, конечно, вариантов может быть множество. Мы с вами разобрали лишь некоторые из них. Вот, на сегодня все. Дай Бог, что все это было всем на пользу. Всем здоровья и мирного неба. Пока.